Среда, 8 октября, время 11:30. Погода шепчет. Ни одного облачка. Мы идем гулять. Кто проснулся? А мальчик. Даже часа не прошло. Вот такая вот обстановочка. А Марчик кушает. Сразу замолчал. Красавчик. Мы так качались, короче, и вот там стояла одна мама. А ей Харька прям сюда, короче, упал. Что, все ништяк. Закуп произошел успешно. Фига мы, получается, 4 часа с тобой гуляли с Самаром. Вообще мощно. Вот такой вот мощнецкий у нас что, ужин, что ли, получается? А мальчик первый раз пробует банан. Он Савич жмется. Расслабься. Что ты ноешь? Я сейчас стукну. Что смотришь? Что смотришь, говорю? Подожди, пробка. Барьер Гомера только усилился, и он стал меняться физически. Ну, как бы так прошел день.